Конечно, видно. Всем привет! Сегодня решили записать мини-обзор такой. Тут у нас сабвуферы Pride AB серия. Как видите, магнитик маленький. Вот они, 15 динамики. Ну как поближе магнит сними. Вот как вы видите, самые настоящие АБшки. Катушка. Абсолютно новые. Так, держи. Получается, у нас стена из 4 динамиков. И вот мы сейчас решили закрутить их и посмотреть, какой результат будет вообще, как они себя будут чувствовать. Давай. Сейчас его закручу. Это последний. Нет. Видно, что тут 4 штуки. Видно там, что 4 штуки. Ну, 2 верхних видно, а вот и один нижний с твоей стороны. Потому что здесь сидушка мешает. Сейчас я закручу его. Так, тут нормально видно. Вот у нас идет раз сабвуфер, 2, 3. И он там внизу 4. Плохо видно его. Порт. Да. Ну, короче, да много уже кто видит в интернете видел эту машину. Так, по усилителям у нас 4 штуки. Pride 4К. Вот, литиевый аккумулятор. 700 там с чем-то ампер. Короче, он настолько мощный, что мы даже сейчас заводить не будем. Так, на, снимай дальше. Или сядешь? Да давай сюда. Тебе удобно? Ну, в принципе, нормально. Потом развернемся. Закрывай дверь. Дверь закрой. Держи прибор. Свет включу. А так будет интересно видно, если ты прямо так запишешь динамики и сам прибор. А, сейчас прибор сними, где он? На стекле вон прибор. На стекле висит. Так, все записывать. Теперь будет видно, чтобы динамик было видно? Ну да. Или динамик плохо видно? Не, динамик нормально видно. Может, светильник принести? Не, нормально. Тут, в принципе, Что там? Чтобы я чуть-чуть видел рез. Крутить дальше, не крутить. Так, ну попробуем сейчас. Просто пример. И 4. Это с 4 АБш. Сабвуферы, которые стоят 7000 рублей. Ну-ка. Теперь знаешь что? Это. Давай все-таки откинем все сидушки. Чтобы нормально их видно было. На, поснимай. Ага. Как бы это результат не пиковый, но просто как объяснить? Жалко сабвуфер. Тестовый. Да. Ну, на днях мы будем записывать обзор. Там мы уже по полной с них выжмем все, что они могут. Вот такие вот динамики у нас стоят. Как это бы Pride AB серия. Которая сейчас акция, там пятнашка стоит 7200, кажется. Вот она. Коробка. AB15D2. Модификация. Вот она у нас все в заведенном состоянии. Получается
У нас 4 динамика на стороне. Сейчас я музыку еще покручу. На левый 2 динамика идет вот этот мост, 2 Ома. В общем, короче, каждый усилитель работает в один Ом. Грубо говоря, в каждый сабвуфер по 4 киловатта летит. Ну, мы ничего не будем их не в шишку как бы крутим. Вот. Что у нас тут есть? Давно уже не слушал. Уже забыл, где какие песни. Причем, о. Окно открою. Что у нас там по динамикам теперь? О, динамики еле-еле вообще теплые. Как бы мощу держит нормально. Так что ждите обзора. Скоро будем снимать новый обзор на, получается, серию Б. И как бы меня просто сейчас очень много людей спрашивают, Миха, там сейчас акция идет на прайды. Есть ли смысл брать их вообще, как они, эти сабвуферы? Как бы по результату можно сказать, что у них очень высокая отдача. И в общем, ждите обзора, я более подробно вам расскажу, что, как они сделаны, почему такой рез с них. Все, всем пока.